Всем привет, меня зовут Данил. Сегодня будем мы играть в метель. Не произошел. Далее. Нужно поскорее найти выход. Эмили. Так, здесь у нас слово. Пароль мы знаем. Свет выключаем. Нога! Ну, Черт! Надеюсь, он ничего не заметит. здравствуйте, профессор Куфендуй. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Погнали. Я вам говорю, метели меньше наступайте над капканом. Нет! Ты что там шумишь? Быстренько выходим, мы закрываем столы. Быстрее, раз, два. Есть! Успели. Так, окей. Так, погоди-ка. Кстати, а как смотреть в этом толчке? Здесь кто-то был? Ну, вроде Все, я смотрите, сейчас маньяк уйдет, и он там вообще будет оставаться, пока мы не пошумим никак. Окей, погнали. Что-то маски нету. Там маски нету, ничего нету. Опять ножницы. Включать щитка. Открываем. Нет питания. Питание идет. Ага, у нас тут ведро. И там горячий пар. А, бочка с маслом. Окей, ребята, я хотя бы сейчас не туплю, как в тот раз. Да, то видео, конечно, лучше. Масленько с маслом. Выключаем горячий пар. Наш девиз 4 слова, чтоб сгорела наша школа. Надеюсь, там будет предохранитель, потому что в тот раз его там не было. Для включения требуется 24 вольта. Твою же! Что за шум? Все, ребята.
Успеваем? Да, успеваем. Предохранитель. Опа, эту дверь он оставлял открытой, эту мы закрыли. Ой, нет, ёп. Я запомнил, какие надо предохранять. А? Так, погоди-ка. Это я посчитал, сколько нужно, чтобы было 24 вольта. Здесь кто-то был. Кто включил свет в ванной? Да господи, этот дебильный свет, нет, не надо. Да это я в туалет ходил, это не смывается. Да я в туалет ходил. Маньяк, я в туалет ходил. Я получаю отраву для тараканов. На траву сам. Сам за включенный свет. Заперто на замок. Отмычка. Смотрите. Все. Теперь можно вызвать 24 вольта. Все, ага. 2. Все, 24 вольт. Твою же. Что за черт? Быстрее поднимайся. Фу, дверь закрыта. Окей, это что? Раствор МЛ 240. Кто это там шумит? Это что? Ребята, мы получили секретную концовку. Ребята, это что? Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Я сам в шоке. Попробую позвать на помощь, если кто-то будет проходить мимо. Ну, живо открывай дверь. Это, ребята, это отсылка на первую главу. Нужно всего лишь найти две вещи. Еще 24 вольта включить. Ага! Чё? Где ты, черт возьми? Это чего нам раствор? Ах ты, тварь! Это из-за тебя он сбежал! Быстрей! Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Быстрее, Алан, открой! Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Ага! Бегом. Спасибо. Я уже думала, не выберусь отсюда. Куда? Скорее бежим подальше от этого места. Ребята, секретка! Давай, пока никого нет. Отправлю Дашу, не поверит. Все. Вы сбежали от маньяка и помогли выбраться другой жертве. Ладно, ребят, ну на этом мы заканчиваем. Всем удачи, всем спасибо, всем пока.